Вообще, чем интересен Ольхон? Где не остановись, там будут потрясающие виды. Смотрите, что здесь открывается. Бухточка маленькая, ни волны, ничего. Туда бы спуститься вниз, воды набрать. Кое-где есть лес. Дальше есть заповедник, в который меня не пустили, потому что надо заполнять разрешение. Вот там кое-где торчат камни, поставлены столики, поставлены скамейки, чтобы можно было посидеть вот здесь, посмотреть вдаль и подумать. Кстати, я не говорил, что вот сейчас здесь это остров, а вот там континент. Он всегда перед глазами. Само ощущение, что это остров, как бы теряется. Кажется, проедь вот туда дальше, и там соединение будет с ним. Нет, такого не будет. Давайте поднимемся повыше и посмотрим, как это с высоты. Got off the wires when I close my eyes, disconnected and tired. I see you, yeah. And I know you keep asking me, flames and fire. I know you are done with me. It's just fired. It's just fired. А я остановился вот на таком месте потрясающем. Остров. Полуостров. Остров. Там вдалеке остров. Там внизу пляж, люди купаются. В общем, место кайфовое. Сушу вещи. Хочу найти себе местечко, а точнее я его уже нашел, где останусь я на ночлег. И для этого мне придется взять с собой палатку, дрова, котелок и еду. Поспать сегодня в палатке и на очень интересном для меня месте. Взял я палатку, взял я спальный мешок. Первая ходка моя на то место. Это все отнесу, где буду ночевать. Короче, сейчас все покажу. Так, иду вдоль озера. И сейчас мне предстоит подъем. Подъем вот туда. Вот здесь. Я буду подниматься. Высоковато. И еще немножко. Я буду наверху. Первый рюкзак я снес, в котором была палатка, одеяло теплое, спальный мешок, пенка. Сейчас иду второй раз до машины. Беру остальное. Все, отправляемся. Ты там видишь? Я тебя не вижу. Но по тени могу понять, что ты еще в рюкзаке. Иду по песку. И здесь много водорослей, которые скопились. И вонище прямо вот этими водорослями, водой. Теперь я понимаю, почему рыбы так пахнут. Как там пес? Нормально, у него голова, все. Скоро придем, не переживай. Так. Идем. Мы у цели. Вот мы и наверху. И пришло время показать, где будем сегодня кайфовать. Смотрите на эту красоту. Это полуостров, который соединен с берегом тоненькой линией скалы. Но по ней пройти невозможно. Вся разбита, раздроблена. Весь полуостров будет в нашем сегодня. В нашем использовании. Смотрите, какая красота. Короче, сейчас раскладываюсь, передохну и выйду на связь. Чего ты, голова рюкзака? Ё-моё, сейчас я тебя выпущу, дорогой ты. Мы развязываем и аккуратненько. Давай, исследуй остров. Исследуй. Палатку я разобрал, все туда запихнул. И сейчас, так как здесь сухая трава, надо сделать костровище. 2 камня я уже надыбал.
Сейчас пойдем за следующим. Вот мои камни найденные. Сейчас я их понесу туда, к палатке. Все по красоте, друзья. Байкал спит в уголке. Байкал, спи. Извини, что отвлек вас. Короче, дровишки, костровище. Принес я воду. Здесь вода. Здесь вода. Все классно. Заходит солнце. Вот там вдалеке люди ставят палатку. Будет еще красивее, когда я разожгу этот костер. Ух, прям будет маяк. Главное, чтобы корабли на него не пошли. А то задрейфуют прямо в скалы. Хочу костер, да, сейчас сделаю супчик, но хочу, чтобы он потом еще погорел. Но дров у меня самый минимум взят, чтобы много не тащить. И я смотрю, здесь стоит сушняк. Сейчас я на него полезу и насобираю себе еще веток, которые я закину, и будет гореть у меня большой костер. Ты что там ходишь, Байкал? Ты что там? Туалет себе ищешь или метишь территорию? Здесь до тебя, наверное, ни одна собака не была, слышишь? Ну посиди у огня, погрейся. Все, сейчас водичка закипит, налью в стакан воды, а сюда добавлю суп. Куда ты пошел? Ага. Так, сел. Что-то нюхает. Свои заботы. Ну что, братцы, закипела водичка. Добавляем кипяточек в кружечку. Ставим опять на огонь и добавляем уже суп. Мяса, правда, там нету и ничего там нет. Но так, на вечерок покушать нормально. 25 минут готовится. А с чаем у меня осталась последняя конфитуля. Нашел ее. Валялась в машине. Исследует местность. Парень-то растет. Эх, не любит он камеры, не любит съемку. Ну разве можно его за это винить? Конечно же нет. Безвкусный суп. Ну ладно, я хоть майонеза взял. А сейчас я буду пить чай с последней своей конфеткой, которую нашел в автомобиле, мятного вкуса. Ну, за вас. Ай. Это да. Sitting lonely in my room again, trying to find the words to say, but nothing comes out. I am looking for the better days, seem like they just stay away whenever I try. There's so many things that I keep in my mind. My friends keep me out and it hurts every time. With all the emotions I built up inside, oh why can't I? Will someone look for me if I disappear? No matter how much that I scream, nobody hears. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight, 'cause there will be a time. Доброе утро, Байкальщик. Доброе утро, друзья. В общем, сходил я уже один рейс, снес все вещи, палатку, одеяло, спальный мешок. И сейчас принес макарон сюда же. Разведу здесь же костер. Вот я уже настругал щепочек. Разведу костер, поем макарошек, угощу Байкала. И уже пойдем мы вместе в машину и поедем дальше осматривать достопримечательности. Завтрак у меня состоит из макарон и чаю.
чай без сахара, а макароны без мяса. Это не важно, главное, что пес поел. Я-то что, я могу и макароны, и кашу есть голью, мне ничего страшного. Главное, что пес понимал то, что сейчас тяжелое время, и тоже питался наравне со мной. Все, варю, ем и следую к машине. I got you and your vibes in my mind, I can't get them out, no matter how hard I try. I need you and your heart next to mine, yeah, I'm all about keeping it you and I. When you're here, you spark chemical reactions, your aura strikes like lightning. Got no words, I'm just drowning in attraction. Only one way to describe it.